Ты чё, красавица? Замерзла, что ли? Ну пошли к костру погреемся. Маленькая. Отпустим. Привет! Добро пожаловать на канал Лесной Строитель. Меня зовут Алексей. Да, вода – это жизнь. С помощью воды мы моемся, готовим еду, да и вообще утоляем жажду как минимум, да? Без воды, к сожалению, никуда. И сегодня я решил посетить реально дикий лес. Сейчас я уехал от своего места жительства примерно на 100 километров. Что же меня заставило так далеко забраться? Во-первых, я хочу, скажем так, поиграть в выживание. Почему поиграть? Потому что буквально там в 3-5 километрах я оставил машину. Не знаю сейчас, докуда дойду. Как найду какое-нибудь интересное место, на нем и остановлюсь. Я взял сегодня с собой спальный мешок и тент. Попробую разбить лагерь на берегу реки, половить рыбу, да и вообще отдохнуть. Во-вторых, моя цель на сегодня, я хочу поискать какое-то интересное место для того, чтобы в дальнейшем, когда-нибудь, я не говорю, что в этом году, возможно, в следующем году, начать строить землянку у реки. Да, вы не ослышались. Вторая землянка теперь у меня тоже есть в планах. Ну, на самом деле, мне просто не очень нравится, что в местоположении моей первой землянки очень много рядом людей, очень близко поселок. Здесь, допустим, да, до ближайшей деревни, в которой там буквально 30 домов, ну, километров 6 уже точно я сейчас прошел. Ну, проехал частично и прошел пешком по лесу. Ну и самое главное, нету воды. То есть у меня нет воды. Она есть, но идти до речки 1,5 километра как-то не очень хочется. А если, допустим, я решу построить баню, то без воды просто никуда. Ну, и в-третьих, я хочу порыбачить. По поводу места для строительства будущей землянки я вообще определил 3 точки на карте Самарской области, и сегодня это одна из первых, которую я посещаю. Посмотрю, как здесь. Самое главное, речка здесь уже есть, да, это уже плюс несомненный. Также хотелось бы, чтобы были поваленные деревья и в большом количестве. Ну и, как я уже говорил, чтобы не было людей. Но людей здесь уже точно нету. Тут больше нужно бояться уже диких животных. Говорю про диких животных. Как раз увидел лесу. Сейчас попробуем подойти поближе. Да, лесу не получилось заснять. Прям только я встал, убежала.
Да, конечно, это не сосновый лес. Здесь деревья не такие ровные и подходящие для строительства даже того же шалаша. Но на безрыбье и рак рыба, как говорится. Сейчас самая главная задача убрать всякие палки. Ну и возможно что-то здесь еще можно найти, не знаю, не дай бог разбитые бутылки. Вряд ли, конечно, но вдруг сейчас мусор найти легко в любом месте, даже в диком лесу. Помните, кстати, мой топор, который все, по-моему, в первых 2 сериях строительства землянки летал по лесу? Это он. Да, немножко он видоизменился, но он до сих пор в деле. Сделал специальный такой чехольчик из остатков кожзама для лезвия. Саму ручку я обжег горелкой. Ну, мне вообще просто очень сильно понравился вот этот эффект подгорелого дерева, да? Смотрите, какая опять текстура. Красиво, как она выделяется. Ну и намотал веревку обычную. На мой взгляд, он прям стал выглядеть просто презентабельно. Такой ретро, какой-то классический стиль, что ли. Ну, конечно же, лезвие подточил. Так что топор все еще жив, и я думаю, он еще будет служить мне верой и правдой долгое время.
2 часа хожу по лесу, пока сделал укрытие себе, пока костер развел, наверное, даже все 3 часа. Пора обедать. На обед у меня сегодня будет стейк из говядины. Хочу себе стол сделать. Что может быть лучше, чем огромный кусок мяса, свежеприготовленный на костре? Да, впечатляет. 300 грамм, целых 300 грамм в этом куске. Давно я не ел говядину. Очень жесткое мясо, но вкусно. Я думаю, сейчас пообедаю, чайку попью. Можно будет порыбачить. Как-то раз меня спрашивали, ну или просили показать свое снаряжение. Ну, честно говоря, мне особо похвалиться нечем, похвастаться. У меня все очень стандартное. Можно сказать, даже китайское в основном. Единственное, вот нож кизляровский, котелок обычный, армейский, с крышкой. Что еще? Ложка-вилка, тоже заказана на Алиэкспрессе. Ну кружка у меня теперь, да, неплохая, ну хорошая, походный оптимист. Спасибо ему. Сейчас. Ух ты, горячо как. Ножовка из Японии заказывал, Silky Big Boy. Очень хорошая ножовка, пилит просто шикарно. Такая прям агрессивный пил у нее. Но у нее фишка в чем? Потому что когда ты пилишь вперед от себя, усилий применять не нужно. А когда ты пилишь обратно, то нужно немножко нажимать на нее с усилием. Потому что зубья так заточены, обратный пил. Не как на наших ножовках обычных, да, то есть они просто перпендикулярно идут самой пиле. Здесь они идут немножко под наклоном на себя, под углом. Пилишь, нажимаешь на нее, на себя, когда тянешь. И топор. Где топор? Вот я его делал уже, сейчас принесу. И топор. Самый, что ни на есть, обычный. Единственное, я его чуть-чуть модифицировал, ну, уже говорил в начале видео. Покупал я его в магазине Leroy Merlin, не соврать. Лет, наверное, 5 назад, если даже не больше, и за 300 рублей. Но он, конечно, уже такой, повидавший жизнь у меня. Ну ничего, пока он выручает меня. В принципе, больше особо и нечего показывать. Рюкзак в магазине спортивном куплен, самый простой. В общем, ничего такого особенного.
Только, наверное, особенная вот пила и кружка теперь. Ну, кстати, вообще-то на ноже Кизляр Стерх. Я еще гравировку заказывал специально. Если кому интересно, что здесь написано, я напишу в комментариях. Из одного фильма взят текст стихотворения. Очень фильм этот понравился в свое время. И я решил набить этот текст здесь на ноже. Дай бог одну рыбку поймать да пожарю. Но большую. Да, течение сильное все-таки здесь. Клюет понемножку. А барша клюет немного. Опа. Нет. О. Опа. Шикарно. Ну что, первый улов. Смотрите, а? Маленькая. Отпустим. Жалко. Плыви своей дорогой. Главное, не одну и ту же рыбу ловить постоянно. Третья. У меня что-то такое подозрение, что это одна и та же рыба. Потому что таких же размеров маленьких. Обалдеть, какая сейчас птица здоровенная прям пролетела. Размах крыльев с метр, не меньше. Я таких вообще ни разу в жизни не видел, прям в шоке. Да, место прям крутяк. Шикарное место. Уже видел лису. Уже видел, я не знаю, что это за птица, ну просто огромный размах крыльев у нее сейчас был. И 3 рыбки по... Опа. Да, ветер перестает быть томным. Шикарно. Просто шикарно. Ладно, придется все делать заново. Что-то у меня с этими укрытиями с самого первого дня не заладилось. Ничего,
научусь. Все приходит с опытом. Все-таки сделаю я защитный экран от греха подальше. А то с укрытием с первого раза не получилось. Мало ли, с Надеей тоже вдруг не получится, правильно? Лучше подстраховаться и сделать специальную перегородку, отражатель, который будет отражать тепло даже от обычного небольшого костерка. Вот так вот. Не советую повторять. Это лишь мой опыт. И как видите, он не совсем положительный. Как пилит эта ножовка по сырому дереву. Вот, кстати говоря, это как раз тот случай. Сырое дерево, не высохшее. Ну и в целом скажу, что пилит хорошо. Давайте поставим секундомер сейчас и засечем время, за сколько я распилю вот такой ствол дерева. Приготовлю пилу. Поехали. Стоп, время. 23 секунды. Надеюсь, видно, да? 23 секунды и 53 сотых. По спичечному коробку сейчас измерим. Спичечный коробок длиной, по-моему, 5 сантиметров. У меня есть в рюкзаке коробок, и мы сейчас поймем, какая толщина этого ствола дерева. Раз, два. Два спичечных коробка. Ну, значит, 10 сантиметров. Мне показалось, что больше, но 10 сантиметров. Получается, бревно толщиной 10 сантиметров я распилил моей пилой за 23 секунды. На мой взгляд, это отличный результат. Ножовкой по дереву, обычное сырое дерево, я бы так быстро не распилил. Поверьте мне, я пробовал. Ну, опять мелочь. 4-й раз мелочевка. Вот она. Что это такое? Килька, блин. Все никак не получается покрупнее поймать.
Да и есть охота. У меня на ужин картошка с луком будет жареная. А завтра утром встану пораньше. Опа. Нет. Завтра утром встану пораньше, часиков в 5. И еще посижу, порыбачу. Может, что-то все-таки поймается крупное. Ты че, красавица? Замерзла, что ли? Ну пошли к костру погреемся. Ну, тепла и ласки, походу, дела не хватает. Пошли к костру греться. Ладно, не хочет общаться. Такая мини-Надья сегодня будет. Сзади меня там озеро метрах, наверное, в 100, 200. Метров 100-200, короче, до озера. Сейчас прям кто-то очень громко плюхнулся в озеро. Вот. А до этого рев вот этот гавкающий был. Я даже зарядил сигнал охотника, чтобы, если что, отпугнуть зверя. Слышали? Ну не кит же в конце концов там в озере завелся. Кто там барахтается так? Ничего себе. Пожалуй, я буду отпугивать зверя. Очень близко уже прям. Я думаю, можно на ночь прям на берегу поставить камеру и включить ночной таймлапс. Мне кажется, мы по-любому кого-то заснимем. Там прям явно кто-то очень тяжелый в воду нырял 2 раза или 3. А кто? Косуля, лось? Точно, что не лиса. Я думаю, какое-то крупное животное. Ну, посмотрим. Так, хочу я приготовить сегодня картошечку с лучком пожарить. Первые, конечно, 2-3 раза немножко с непривычки страшно было, признаюсь честно. Но сейчас они уже там ныряют раз 15, наверное. Нырнули в воду. Уже фиг с ними, пусть ныряют. Сейчас наплаваются, да пойдут по своим домам. Я так думаю. Сейчас бы сюда еще сальца, как они, шкварки, если я не ошибаюсь. У меня отец так всегда готовит. Вполне приемлемо. Но с салом, со шкварками было бы вкуснее. Поверьте мне. У меня брат историю рассказывал давным-давно. Он у меня походник, турист вообще. Он где-то заблудился в каком-то лесу ночью. И дождь пошел. Идет он, идет по лесу. Темнота. Ничего не видно. Это
было когда-то лет там 15-20 назад. Это сейчас у нас в каждом там телефоне сотовом фонарик есть, да? Тогда такого еще не было. Ну... А! А! Еще кто-то ползет. Ну вот. Тогда такого не было, фонарей. И он идет по лесу. И прям перед ним, чуть ли не лицом к лицу, он сталкивается с лосем. И говорит, и тот его вот так, ну, увидел случайно, грубо говоря, и он его увидел случайно, этого лося. Прям вот лоб в лоб встретились. И как дёру дали, один в одну сторону, другой в другую. Ну, лось испугался тоже. Но это повезло еще, что испугался, а так вот боднул бы. И уже все не так радужно было бы. Да, здесь кто-то ходит прям постоянно. Однозначно тут. Если строить землянку, то лучше ночевать в ней, внутри, но не снаружи. Не, мне это место нравится, но все-таки нет. Стройматериалов здесь нет нормальных. Костры жечь, все дрова, все вообще здесь сырое какое-то, я не знаю. Я уже привык к сосновому лесу. Там одну спичку кинул, все вспыхнуло. Стол больше не понадобится. Можно его сжечь. Что-то я подумал, зачем огород городить. Такая хорошая у меня часть дерева подгорела, вся обуглилась. Она и будет основой для нодии или надии. Самое то. Не надо ничего заморачиваться. Время тратить. Отлично. Сейчас камеру, как и обещал, поставлю в режим таймлапс ночной. И поснимаем, что там на реке происходит вообще. Самому интересно. Спокойной ночи. Доброе утро. Поспал отлично. Ну как отлично. Было тепло, но со сном были проблемы ввиду того, что постоянно ночью какие-то звуки были. Всю ночь вокруг меня здесь ползали мыши, как я понимаю. Ну, шорох стоял такой хороший, конкретный. Всю ночь в воде кто-то купался. А потом то ли лиса, то ли еще кто-то сюда подходил. Какое-то животное рычало. Я тоже начал рычать. В итоге это лесное животное ушло.
Вот это вообще свежие следы, прям 200 метров от моего лагеря. Вот так вот. А тут, походу, дело кабаны поработали. Я вас очень прошу, когда вы ходите в походы, либо просто идете куда-то в незнакомое место, обязательно сообщайте координаты с вашего местоположения своим близким, родственникам, друзьям, родителям, хотя бы одному человеку. Я вчера перед сном кое-как смог отправить смс-ку своему брату с точными координатами и моим местоположением, где я нахожусь. Ситуации разные бывают, мало ли, ну вот так вот дикий зверь какой-то нападет, да либо просто дерево даже упадет, на вас придавит, а связи телефонной нету, либо телефон вы уронили и не можете до него дотянуться, грубо говоря. Ну, вы посмотрите фильм, кстати, 120 часов, если не ошибаюсь, он так называется, как там скалолаз в ущелье застрял и сам себе руку отпилил, просто чтобы спасти себе жизнь. Сообщайте обязательно координаты своим близким. Я как бы уже знал, что брат сегодня мне будет звонить с утра. Если я трубку беру, значит все в порядке. Если я трубку не беру, значит что-то не так. Когда он идет в поход, он мне тоже сообщает свои координаты. Будьте добры, делайте так. Все-таки наша жизнь в наших руках. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Если вам понравилось увиденное, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, обязательно пишите комментарии. Мне очень интересно знать ваше мнение. До новых встреч. Пока-пока.